Добрый день, друзья! С вами Моровинд и Енот. Я продолжаю рассказывать про географию Моровинда. И сегодня речь пойдет про район Горького берега. Горький берег находится на западном побережье Вандерфелла. Протянулся от Сейданин к северу Дагнар-Мока. Здесь очень болотистая местность и очень много туманов. Горький берег известен своей неплодородной землей, что делает его трудным для жизни. Однако флора здесь очень разнообразна, очень много различных грибов и растений. Здесь также много пещер контрабандистов. Контрабандисты используют горький берег как способ путешествовать на материк, вывозить краденые товары и рабов. Погода по большей части отличная, хотя нередки дожди, пылевых бурь не бывает. Единственными населенными